Да, дождались. Я поняла, почему мне тяжелее на байке ездить. Там с нее руль долго крутится. Да подожди, Ваня, аккуратно. Ну прям близко. Да. Охереть. Ой-ой-ой. Есть. Блять, придурок нафиг. Есть. Езжай куда ты там хочешь. А что тебе не нравится? Она очень хорошо едет. Ёб твою мать! Тихо. Тихо. Цела? Цела? Ой. Цела? Цела, Наташка? Цела. Сантиметров каблуки, малыш платует. Готовить не умеет, зато как танцует. Ее поставь, парней интересует. Селфи в Инстаграм, do it, увел ее из клуба. Теперь пора спешить, багажник микрофон. Открыто заявляют, каждая уважающая себя модница должна иметь в своем гардеробе хотя бы одну вещицу с цветочной аппликацией. Ёб твою Делать мать! это можно даже в домашних условиях. Блять, ну нахуй так делать, а?
командировки ехал с Новороссийска. И только выехали с Новороса, ну там немножко проехали всего. И получается, бах,